Алена, на Ukrainian Fashion. А, дивлюсь на тебя, бачу на тебе Юлю Айсину, так да. Разумею, что пришла на показ до Юли. Да, совершенно верно. Я пришла посмотреть показ Юли Айсиной, э, дизайнера, который ворвался в мою жизнь буквально вот совсем недавно. И я теперь большой поклонник. Мне нравится то, что она делает. И самое потрясающее то, что ее платья уже готовы садятся на меня, а это большая редкость. А что сегодня чекушит показом? Ну, я немножко знаю, что будет, какая будет цветовая гамма. Вот, я успела побывать у Юли в студии перед показом буквально за несколько дней. Ну, вот. Но, конечно, я все-все-все не видела. Я ожидаю весеннего прекрасного показа, много женственности, потому что Юля – это высокие каблуки, это... Всегда какие-то платья совершенно шиковые такие, вот именно номер один, то есть все такое бомбезное, вот что я ожидаю. Я хочу про твою коллаборацию с Юлией Айсиной, так? Вот же в ее коллекции будут, я так понимаю, твои прекрасы. Да, э, дело в том, что это совместная работа, э, бренд Myth Дизайн. Design. Я лично сделала специально для коллекции Юлии Айсиной ювелирную коллекцию, коллекцию украшений. Восхитительную, вообще потрясающую. Э, буду нескромна, потому что когда я это делала, я даже не ожидала, что это так получится. Конечно, посмотрим, что скажут критики, что скажут гости. Но нам с Юлей уже понравилось. А тогда не можно запитать, сукня от Юли, или я знаю, что и ты дизайнуешь. Да, это мое платье, платье Митус Дизайн. Но так как времени хватает не на все, поэтому только пока для себя. Наше новорінаймотіше події це четвертий день українського тижня моди. Вітаємо вас з мистецького арсеналу і на подіумі пристрасна колекція від Юлії Айсіної. <му> That's all we think of I feel like I'm fading From the lack of love Find the smallest flame. Reinstall the game. Вітаю на Україні Фешн. Вітаю з розкішною колекцією. Руслане, син. Я перша з вами можна познайомитись? Який у вас розкішний взагалі лук? Це від э, пані Айсіної? А, ну, звісно же, це від неї. Ничего себе. Ну и мы потом познаем в ближче. Ильичка, по-перше, все роскошно, но ты задоволена? конечно, ну что такое, вот каждый показ мне сумасшедше раскалывается голова, наверное, это перезбытка эмоций, перезбытка адреналина в крови, но я очень довольна, правда. Ты знаешь, когда первые модели пошли по подиуму, я думала, что будет исключительно белоснежная осень зима от Юлии а потом появился такой спокусливый червоний, ну, характерный образ для тебя, да. Вышла такая снотливая, спокуслива колекція. І дякую тобі, що ти єдиний дизайнер за ці чотири дні, хто вийшла взагалі до своїх шанувальників. Ты так шла гордо по подиуму. А честно говоря, я всегда так выхожу. Вы знаете, когда мне говорят, что нельзя, так надо выйти, поклониться, уйти, я скажу: Боже мой, друзья, никто не отберет у меня этот кайф, когда я работаю три месяца над коллекцией и выйти и получить этот позитив, заряд энерг... Энерг... энергетики такой сумасшедшей, которая при... присутствие в зале всех близких друзей, людей, которые неравнодушны к твоему творчеству. Нет, ни в коем случае. Я должна выйти, получить, подзарядиться на следующие ближайшие полгода и выдать очередную сумасшедшую коллекцию. Руслана, ты маме допомогал робить эскизы? Нет, это не мое. А что Зачу... твоя? А, нет, я не. А, а, честно а -а -а. говоря, вот было как-то было недавно. Вот я бы говоришь, как я раскладывала листочки. Думаю, какие выходы. Он говорит, мама, вот тут бы лучше какой-то пояс одеть. Я чуть не упала вообще. <с dólar> а что <с Pensyfe> дали, Куда, к рукой дали коллекции выделять. Друзья, я считаю, что я уже обязана быть в следующей коллекции в Милане. Не знаю, как, как хотите. Європа должна быть за мной. Я сделаю все для того, щоб Україна а, uh, Юлія Айсіною. Я буду достойно представляти Україну на мировых подиумах. Ми абсолютно в цьому переконані. Юкрай Фешн вже тобою пишається. Далеко не перший сезон. Дякую тобі, Руслане. Було приємно познайомитись. Такий голантний джентльмен. Юлічка Айсіна і розкішна спокуслива колекція на Ukrainian Fashion Вік.